Сегодня 8 апреля 2020 года. Нашим коллективом было принято решение обработать противопожарные полосы вокруг лесков, вокруг балок, чтобы не было в последующем возгорания травы и чтобы наши угодья защитить от возгораний, от случайных пожаров, сохранить максимальное количество деревьев, кустов. Правда, в большей степени уже все спалено, да, но некоторые места остались нетронутые, поэтому можете наблюдать такую картину. Вот сзади меня едут 3 трактора. Вот такие воспроизводственные участки первичного охотничьего коллектива 128-го в Васильевском районе мы защищаем от возможных будущих пожаров, чтобы здесь максимально разводилась птица, был зверь. Возвращаясь к вопросу трудоучастий, хотел бы призвать всех, чтобы трудоучастия только так и поступали в наши хозяйства, в наши охотничьи угодья. Видим, балочка еще живая, не спалена. Вот такая техническая полоса, она уже противопожарная, она зарастает. И сейчас Марченко Андрей, Сергей Мельченко, егерь нашего региона, Михеев Игорь своими тракторами выехали и влаживают в наши угодья свой труд и свой вклад. Это намного эффективнее, чем те средства, которые здаються нам в регіон, і на жаль, ми не бачимо від цього результату. Да, сегодня сколько, вот, Серега, мы обработали примерно? Часа полтора-два мы работали, да? 2 часа. А може і більше, скільки щось? 10 часов ми вже були. Хай 10:30 ми почали, Да. а зараз... Какую площадь мы сегодня накрыли тремя тракторами? Що? Какую площадь накрыли 3 тракторами? Если вот так брать по часово, сколько в час? Это одним трактором. Это одним трактором. Получается гектар 15. За 3 часа по 5 гектар. Більше 10 гектарів. Больше 10 гектар, да? Це железо. Ну тоді під вечір. Да, просто чтобы отчет понимать, что сколько это. Да, свое время, свое дистопливо, свои трактора и, пожалуйста, закрываем трудоучастие. И больше ничего не надо, будем так. Никуда никому не платить и никому не должен. Сделали, для себя же и сделали. Хотите, чтобы был зверь, нужно его кормить, нужно его подкармливать и приглашать к себе в гости. Тогда будет надежда, что он будет держаться в ваших угодьях и дарить вам яркие моменты на охоте. Если кто-то сомневается, что за него сделают какую-то работу, что они сдали деньги и все должно решиться, кто-то придет волшебной палочкой или трактором постарается что-то сделать, то вы ошибаетесь.
На сегодняшний день такая ситуация сложилась в лесхозе, что у них нет возможности выйти и обработать свои же контура, свои участки, своих лесов. Да, молодых деревьев, которые сзади меня посажены. Любая спичка сожжет этот многомиллионный труд и превратит в пепел. Поэтому берите сами, выходите, помогайте, оценивайте ситуацию в регионе, организовывайте и что-то делайте. Другая ситуация с УОРом. Контролируйте взносы, контролируйте деньги, контролируйте работы, которые будем так, за которые вы заплатили. Участвуйте. Мы как члены общественной организации УТМР, да, мы не все, конечно, но наш коллектив берет и делает. Да, спалили все посадки, вырезали все посадки, остается один лес более-менее. Так что да, картина печальная в этом году. Ну ничего, благодаря нашему коллективу, ребята, я вам скажу, что есть надежда, что у нас есть будущее, что на нас будут смотреть, может, какие-то примеры, кто-то и возьмет. И как-то будем... Много сухой травы, много вот таких веток, которые остались в лесу после лесорубов. Те сухие, которые просто попадали. Вот можете представить, если здесь вспыхнет какой-то пожар, что будет с этим лесом. Довольно-таки молодой лес. Есть также и старые деревья. Если это все сгорит, немного хочу сказать о браконьерстве, с которым также, как и с пожарами, нужно бороться. Для этого надо, чтобы общество, немного общество охотников, немного задумалось и принимало решения, жесткие решения по поводу этих людей. Нужно охранять угодья, нужно создавать условия такие, чтобы этих браконьеров фактически не было. Нужно давать возможность охотникам право самим распоряжаться финансовыми вопросами на местах. Тогда будет выделяться бензин, будет платиться какая-то заработная плата на счет охраны. Это все в процессе. Я думаю, что в ближайшем будущем мы это все поменяем. Но на сегодняшний день ситуация и так уже меняется, но недостаточно.